сцене Все мы лучшие друзья С нами Костя И напился он не зря Всем подарки Без разбора раздает Но это выход не тот Да, мы не так репетировали, да, немножечко? Э, давайте как на репетиции было Погнали! А мы начнем. Наше музыкальное здание начинается... Начинается. Начинается. Начинается, начинается с передачи «Квартирный вопрос». Здравствуйте, ребят! Здравствуйте! Ну что, показывайте, что вы сделаете с моей квартирой, да? Так интересно. Видите, вот эту подкову да. на дверь. Да. Однажды в этой квартире жил Конь, прикинь! Ладно, ну давайте зайдем. Почему воды столько в квартире? рыбачил апостол Спаситель ходил по воде. Я... Вы что, еще бомжа сюда привели? Это... это Костя. Ребят, почему в квартире реально воняет канализацией? вы не подумайте, это просто соседи русский рекс слушают. Опять началось. Ладно, ребята, скажите, где делось окно? Окна нет, зато висит решетка с напряжением еще и. А решетку предоставил Качановская колония номер пять. Качановская колония номер 5. Мы делаем табуретки из мякуша. Молодцы, молодцы. Кто? Да. Это Децл. Что он здесь делает? Ну вы просили какой-то антиквариат. Ладно, ребята, пройдем на кухню. Что делает костер посреди моей кухни? Нет, ну мы все уберем. Да нет, ну просто сушит капец. А не, ну у него бывает такое. Мы все уберем. Тут просто вчера шабаш был, ведьма, они куфа вызывали. И что? Ну не пришел. Чего? Ну у него корпоратив при просто был. Айс, айс, биби, я буду тебя Походу сейчас пришел, прикинь. Ладно, стай, это конечно все хорошо. Вода, бомж, окно. Что стай, мечети посреди моей квартиры? вы просили какую-то диковинку, я не знаю. Да, это не твое сейчас время, не про тебя говорят. Вот это опять власть. Ребята, что вы сделали с моей квартирой? Как мне в ней вообще сейчас жить? Слышь, а ты что с нашей, с нашей тачкой сделал? Монитор и все обсандали. Давай, вот это экзибит, мы прокачаем вашу тачку, давай. А Юрий? повсюду слышит одну и ту же песню. Представьте, бывший КВНщик устроился на работу в школу преподавателя. Добрый-добрый-добрый день, меня зовут Алексей Юрьевич, я ваш новый учитель по математике. Привет! Мало кто знает, что квадрат гипотенузы равен сумме квадратов катетов. Поехали! Итак, сразу вопрос. 2 плюс 2. Время. У нас здесь ответ. А, назовитесь, пожалуйста. А, ну да, допустим, сборная задних пар. А, вопрос. 2 плюс 2. Четыре. У тебя трусы в Кипи! Да. Э, простите, а можно выйти? И с активом 0,4 баллов нас покидает Грушевой Владислав. Ребята, а можно мне двух сильных мальчиков? Нет. А почему? Ты еще прошлых не отдала. У вокзала я И сразу Викторина. Ласточки низко летают, как на новый ворот. Да. Когда я ем, вылетать не поймаешь. Да. Семь раз отмерь. Один раз у пчелки. Молодцы, молодцы, ребята, молодцы. А что хотелось бы сказать в конце? На следующий урок, шестой параграф, 92 страница. Спасибо большое, мы любим Представьте, сложное взаимоотношение между усыновленным сыном и его родителями. Антошка Антошка, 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 пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Тили-тили, трали-вали, вы меня не нанимали, и меня вы не рожали. Парам-пам-пам парам пам пам парам пам пам А сейчас мы для вас представим визуализацию одной из песен 90-х. Весь этот сезон показывали миниатюры, пели песни и шутили простых и молодых ребят